Добрый день, дорогие зрители и читатели Донской государственной публичной библиотеки. С вами вновь Данил Борисов, а это значит, что вы смотрите «Беседы у камина». Сегодня у нас в гостях Александр Александрович и Серж Александрович Гревенец, далекие потомки Александра Сергеевича Пушкина, перебравшиеся из Франции в Калмыкию, где у их далекого предка было поместье. О причинах такого решения и о том, как пронести Пушкина в сердце через поколения европейской жизни, мы поговорим в сегодняшнем выпуске. Здравствуйте, Александр. Hello, Serge. Добрый вечер. Я бы хотел начать с традиционного для всех наших приезжих гостей вопроса. Вы успели как-нибудь посмотреть Ростов, хотя бы окинуть взглядом? Что думаете? Я это первый раз в жизни сюда приехал. Серж уже был там, а я первый раз. Значит, только видел, что это большой город, видел, что мимо Дона там прокатились, и все. Значит, для меня это еще неизвестный город. Так. And Serge, what do you think about Rostov? I was coming in Rostov during the summer, and it was for an event about Pushkin also, and I visited the city during the night, and I was thinking it was a very, very beautiful city. Yeah. Скажите, у вас, видите, получается очень богатая географическая история. Вы жили во Франции, потом вы некоторое время жили в Тунисе, где вы встретились с вашей женой. Нет? Не так произошло. Нет. Мои источники врут, хорошо. Тогда как это было? Расскажите. Нет, в Тунисе я был по делам просто. А мою супругу я встретил во Франции тоже, в Биаррице, где мы сейчас живем, кстати. В Тунисе это ничего общего с ней не имеет. Мы там встретились во время каникул, и там познакомились, и мои родители, и ее родители тоже познакомились. И они, в общем, друг друга хорошо знали, и вот так получилось, что она стала моя супруга и мать моего сына Сержа. То есть российские издания ошибаются, когда говорят, что некоторое время вы жили в Тунисе? Или... Я был там 2 года по делам, и все. Но это было совсем, это было в 92-м году. Хорошо. А сейчас вы были в Калмыкии, все верно? Да. В месте, где находилась или сейчас тоже находится усадьба ваших предков? Нет, это было это ближе к Волгограде. Это совсем на север этой калмыцкой территории, но это очень близко к Волгограде. Там это усадьба называется Солянка. Мы там были, но там все разрушено было. И не только там Ямсинке, там весь гроб был этих наших его предков. So now you both live mostly in France. No, I was living in France, but I decided to come back in Russia. Okay. Because Why? In France the situation is awful because of the President Macron. Okay. Как я сказал по-русски, Macron это черт. And so now I decided to live here and to transfer all my professional activities here in Russia. And just like to go back in France only for the holidays. No Okay. Serge, do you feel yourself like a man with a Russian soul, or your heart belong to France? No. I'm feeling more like a Russian because when I was in France, in Europe in January, I always feel like a stranger because it's not my land. And when I go back in Russia for the second time, because the first time was in 2001, and when I was coming in Kalmykia, I was feeling like at home, because everybody are like by example, like my grandmother
Asian face is exactly like my grandmother has had, and the mentality of the people is more like me, because I've got my character like Kalmykian people. Да. Ну а что насчет вас, Александр? Вы все-таки русский душой или Франция проникла? Я никогда французом не был. И, в общем, теперь во Франции мы больше не хотим там жить вообще, потому что там такой балаган происходит, что там вообще жить вообще невозможно. Мы решили, Серж, у него еще другие есть где-то как-то условия, чтобы жить в Калмыкии, чем мне. Но я чувствую там себя тоже как дома. И я же русский человек, мне отец и мать были русские. Моя мать все-таки была Наталья Николаевна Пушкина. Значит, я с детства говорил по-русски. Но никогда французом не был. И не хочу быть. Скажите, вы росли преимущественно в русской культуре и детей своих воспитывали в основном в русских традициях, насколько я понимаю. В русских традициях, но, к сожалению, там русский язык немножко потерялся, потому что это уже следующее поколение. Знаешь. У меня еще сохранилось, а у него нет. Но теперь все приобретает снова. In your childhood, did you talk much in Russian at home or mostly in French? More Russian, because in our family we always keep the Russian tradition, like by example Easter, because we didn't celebrate Easter like Catholic people, like European people, but like Orthodox, like Russian, like we are. And I'm very glad to keep this tradition. Because now like I'm come back in Russia, everything is familiar for me. Okay. You're an Orthodox. Yeah. Okay. Скажите, вы вовлечены во многие проекты, связанные с вашим знаменитым предком, с Александром Сергеевичем Пушкиным. Насколько, на ваш взгляд, он сейчас популярен за рубежом и как эта популярность поддерживается? За рубежом очень мало людей знает Пушкина вообще. А в России это пословицы говорят, есть Бог и Пушкин. Вот я так и считаю, потому что по всей России есть и улица Пушкина, и памятники Пушкина, и в школе только все дети учились и все стихотворения, и все его там романы и так далее. Значит, вся Россия знает, конечно, очень досконально Пушкина. Serge, can you tell me if Alexander Sergeyevich Pushkin is popular between Russians in France or maybe in other parts of Europe? Alexander Sergeyevich is more popular in the Russian people in France, because the French people, only the French people with a huge culture knows Pushkin. If you ask somebody in the street who is Pushkin, nobody can answer. That's a problem. That's why I was feeling like a stranger in France. But why Pushkin is so less popular than maybe Dostoevsky or Tolstoy or maybe Chekhov? No, it's not only Pushkin. It's all the big poets, Russian poets, because the French people knows only French culture. That's the problem. Yeah. Вы сейчас оба участвуете в проекте, связанном с популяризацией Пушкина, диалоги о Пушкине. Вы не могли бы немного больше рассказать об этом проекте? Да, мы только начинаем, потому что у нас будет встреча с Ольгой Викторовной, которая всем этим занимается. Я знаю все ее проекты, но мы еще до сих пор так физически не участвовали. Но будем участвовать. Будем участвовать. И уже назначено несколько встреч на завтра и послезавтра, чтобы как раз все это
более конкретно сделать. Мгм. А вообще, насколько грандиозные планы? Будет ли этот проект повторяться через Да, год, может быть, дальше? Будет повторяться, тем более, что планы у нее прямо замечательные. Она хочет издать Пушкина на всех языках. В общем, так выходит. И во французском, и по английскому, так, чтобы весь мир знал про Пушкина. И это, конечно, громадный проект. У нее там диалог с Пушкиным, так ее называет ее проект. Но мы только туда сейчас только как-то присоединились, но в будущие дни все будет более ясно, более конкретно. И тоже она хочет создать фонд пушкинский такой для талантливых детей. Тоже, это очень тоже громадный проект, и мы будем это все поддерживать. Serge, did you ever read Pushkin? Yes, but unfortunately in French. And the problem is not the same sensation in Russian, because of the Russian soul was not in French, unfortunately. But do you have a favorite poem, maybe? Yes, Kalmychka. Why that one? Because it's speaking about the other part of my origin, from my mother's side. And I feel that this poem is very, very exact. Expressive, right? It sounds deep in your heart. Yeah, so, yeah. А у вас есть любимое стихотворение Пушкина? Я всех стихотворений люблю, а любимого такого нет специально. То есть вы не выбирали? Море, дуб зеленый, это все известно. Но любимых нет. Я всех их вообще принимаю близко к сердцу и не хочу там разделять, кто лучше, кто хуже. Он же был гений. Значит, я думаю, все, что он писал, было гениальное. Он был гений, не мы. Мы только его потомки. Скажите, а насколько было трудно сохранить русскую идентичность в условиях другой страны, другого языка, другой культуры? Я уже говорил, у меня отец и мать были русские, мы дома говорили. Я понимаю, но ведь это определенное общественное давление. Нет, это не... Ну, даже невольное. В школе мы учились по-французски, конечно, но русский язык оставался у нас очень такой крепко в мысли. А ваши французские знакомые никогда не относились к вам, ну, может быть, несколько иначе из-за того, что вы русские? Не было такого? Нет, это мы как-то... Нельзя сказать, что... Все наши, которые были наши друзья, они все понимали, все наше происхождение, что была революция, что мы уехали из России из-за большевистской революции, и что мы поселились и в Бельгии, и во Франции. Скажите, а кроме Пушкина у вас есть любимые авторы? Русских? Русские, да. Давайте сейчас о русских. Нет, любимых нет. Я вообще всю литературу очень вообще ценю и не хочу, в общем, разделять, кто хуже, кто лучше. Есть, которые не очень мне понравились, но ничего, это не играет никакую роль. Serge, do you have an experience of reading other Russian authors except of Pushkin? Yes, of course, like Dostoevsky, какой-то Чехов и я забыла имя, как он был, Толстой? Толстой. Извините, я чуть-чуть устал. Okay. Yeah. And do you have a favorite one? Except Pushkin.
No. Pushkin is the first place, and who is the second? But it's difficult because, as I said, when you read this author in French, it's not the same Mm. because you don't feel the Russian soul. Mhm. That's the problem. But if I have to find one, I will say Tolstoy, of course. Mhm. Second place. No. Now, when you live in Russia, what plans do you have? For work. Yes, yes. Well, actually, I'm trying to start a new project, a new housing system project in Russia. And for the moment, I've got many appointments for that, and I hope everything will be okay. Это демонстративный проект, Мгм. который у нас совсем оригинальная технология. У нас 35 патентов уже на эту технологию на многих странах. И цель этой технологии – это строить индивидуальные дома, чтобы увеличить рождаемость в России. Потому что в России почти что все люди живут в квартирах. И там много детей трудно держать. А когда индивидуальный дом, это совсем другое дело. Вот, это наша цель. Наш проект направлен не на какой-то регион, но на всей России. Есть ли разница между ведением бизнеса в России и во Франции? Разный бизнес? Нет, я думаю, нет. Нет, есть все-таки разница есть. Во Франции или в Европе все гораздо проще, чем в России. Потому что тут в России есть все такие условия, регламенты Советского Союза, которые очень сложные, и надо все это знать. Too many laws. Да. Значит, в этом смысле это вообще тут труднее. И с другой стороны, во Франции и вообще в Европе есть финансовые лобби, которые там держат свои рынки и так далее. А тут этого до сих пор мы еще не встречаем. У нас очень есть положительные контакты, есть и в Калмыкии, и в Волгограде. Надеемся, тоже будут в Ростове-на-Дону и в Москве. Значит, мы теперь еще точно не определили, где и как это будет сделано. Да. Спасибо вам большое за беседу. Thank you very much, and I wish you good luck. Спасибо. Что ж, вот и подошел к концу очередной выпуск «Бесед у камина». Ждем новой встречи с вами. Следите за нашими выпусками во всех соцсетях и на сайте Донской государственной публичной библиотеки. Спасибо за просмотр.